Здравствуйте, друзья! Сегодня у нас Chrysler Voyager 96-го года, 2.4 бензин. Машина троит, вообще не разгоняется и плохо едет. Итак, друзья, еще раз здравствуйте. Давайте быстренько пробежимся и подумаем, почему же наша машина может очень сильно троить и не хотеть разгоняться и плохо заводиться на холодную. Здесь я нарисовал минимальную схему работы, в общем-то, любого бензинового двигателя. Неважно, атмосферного, либо турбированного, либо еще какого-то. То есть самое принципиальное, по какой причине он работает, это следующее. У нас должны быть обязательно рабочий насос, который качает наш бензин под определенным давлением. Это первое. Второе, это должны быть рабочие наши все форсунки, которые пылят непосредственно в наши цилиндры. Должны быть рабочие свечи, чтобы загорался наш бензин. Должен подходить воздух беспрепятственно. Ну и, соответственно, должна работать катушка для того, чтобы эти искры на свечах заработали. В общем-то, это самое главное и самое важное, по какому принципу работает наш бензиновый двигатель. Все остальные моменты, связанные с другими датчиками, которые увешан наш двигатель со всех сторон, в общем-то, сейчас нас не интересует. И давайте подумаем, по какой причине наш двигатель может троить. Конечно же, это может быть из-за свечей, то есть какая-то из свечей не работает, то есть она плохо работает. По какой причине? Могут быть не работать провода, либо не работать катушка. Дальше, может не идти наш бензин, не идет бензин, соответственно, не работает насос, либо не работают форсунки. И третье, это не хватает воздуха. То есть забит наш фильтр капитально, либо туда что-то засунули, какую-то тряпку, еще что-то в этом роде, и воздух не поступает, и, соответственно, бензин не может гореть. Все остальное мы отбрасываем и начинаем с самого простого. Конкретно по этому Chrysler могу сказать, что человек до того, когда приехал ко мне, сказал, что поменял на совершенно новую катушку. Он оставил провода старыми. И, в общем-то, больше он ничего не делал, и это ему не помогло. Но отчетливо слышно, что машина троит, а даже, возможно, и двоит. То есть работает отвратительно. По моему мнению, самое главное, это первое, проверить свечи и проверить форсунки. В последнее время я первым делом приду сразу проверять форсунки. То есть, что надо сделать? Снять топливную рампу и посмотреть, в каком же состоянии форсунки. Очень часто в старых автомобилях форсунки забиты. И забиты они всяким. Бывает забиты ржавчиной, и бывает забиты просто каким-то мусором. В нашем случае, в нашем даже рампа совершенно металлическая. И есть большое подозрение, что она подржавела, и форсунки забились ржавчиной. Еще по какой причине? Потому что эта машина оборудована газовым оборудованием. И о чем это говорит? Что человек, возможно, ездил очень долгое время на газу, совершенно не пользовался бензином, топливная рампа подржавела внутри, потому что обязательно не собрался конденсат, если он бензином не пользовался, и форсунки могли забиться. Сейчас он говорит, пробует ездить на бензине, и ничего не происходит. Так что первым делом надо снимать топливную рампу и смотреть, в каком она состоянии. И после этого уже делать дальнейшие какие-то выводы, и чем мы сейчас и займемся. Ну что ж, друзья, топливную рампу я снял, процесс снятия я не заснял. Ну, потому что смысла в этом нету, все везде одинаково снимается. И что же уже видно, что форсунки в очень уставшем состоянии. Видна ржавчина и на входе видна, то есть на выходе. Ну и внутри на камере нехорошо видно, но внутри тоже видна ржавчина. Опять же, видна ржавчина в самой топливной рампе. Вот куски прямо отваливаются от топливной рампы. Практически в каждой форсунке. Так, эту форсуночку я еще не снял. Возможно, там тоже будет ржавчина. Ну, в общем-то, симптом уже ясен. Все-таки это ржавчина. Первым делом нам надо будет очистить все форсунки от ржавчины, чтобы они хорошо пылили. Как они пылят, я еще не проверял. Но если... Ага, не достается. Но если видна такая ржавчина, ну, можно предположить, что они все забиты, и нам их надо обязательно чистить. Для того, чтобы почистить форсунки, нужен специальный стенд. Таким стендом я не обладаю, потому что это моя не совсем профильная работа, чистка топливной системы. Но у меня есть некоторые хитрости, которые я вам покажу, которые вы сможете тоже сделать сами, дабы прочистить ваш инжектор, и чтобы все это дело заработало гораздо лучше, чем сейчас. На секундочку еще раз. Вот достал я форсунку, еще одну. Не знаю, будет видно, нет. Ржавчина прям вытекает из нее. Ну и, соответственно, на посадочное место, куда, ну, практически не видно. Сейчас возьму бумажку и вытряхну все содержимое из этой форсунки на белую бумагу. Ну вот что в ней находится. Так, минимально постучав, прямо металлические куски. От рампы, видимо. Вот такая вот ржавчина. Конечно, тут ничего работать не будет. Я так понимаю, как устроена форсунка, чистить ее из входа в выход. То есть мы зарисуем форсунку следующим образом. Вот сюда бензин входит, вот отсюда он выходит. Чистить вот этим способом, сверху вниз. Ну, если можно так схематически нарисовать.
Но у нас не получится по той причине, потому что большие куски металла через тоненькую сеточку и через тоненькие отверстия форсунки они не пройдут. Нам надо чистить в обратном направлении. То есть от выхода ко входу. Для того, чтобы выдавить всю эту грязь, находящуюся внутри. Первым делом все крупные вещи я сейчас повыковыриваю. Возьму очистка инжектора под давлением, вымываю все, получается, в колодцы самой форсунки. Ну а дальше сейчас сделаем небольшую хитрость, чтобы промыть от, получается, выхода ко входу. Итак, вот наше умное устройство, которое будет состоять из топливной рампы. С форсунок они перевернуты наоборот, то есть здесь у нас идет выход, а вот здесь вот вход. А мы перевернули их, и получилось наоборот. Это будет питание наших форсунок. Это будет компрессор, который будет создавать давление. Большое давление тут качать не буду. Ну, может быть, 2-2,5 бара дам. Но это, соответственно, наше топливо. То есть, как будет происходить? Сейчас накачаем двушечку. Включим форсуночки. Вот они у меня включаются, соответственно, все 4 штуки на полную открытую. Вон уже, если можно, сразу потекло чуть-чуть. Но надо дать нормальное давление сначала. Все герметично. Так. Ну вот и достаточно. 2,5 бара есть. Даже почти 3. Ну и открываем и смотрим, что будет. Здесь потекло, а вот это вот третья не потекла. Ну и четвертая слабовато. Ну, течет, но слабо. Но течет. Это уже хорошо. Сейчас они протекут, немножко почистятся. Ну и перевернем и попробуем уже через подачу работать. Но вот третья вообще не хочет работать. Не работает третья. Ну, что-то подкапывать начинает. Чуть-чуть плохо видно. Ну. Так, ну теперь мы все это дело переворачиваем в правильном направлении. Будем уже под давлением запускать наш бензинчик. Бензинчик я уже налил. Итак, все собралось. Все бутылки на месте. Все форсунки установлены. Даем давление. Ага. Надо еще закрутить, чтобы давление давать. Ну, чуть попозже сейчас напишу схему этого вот чудо-прибора. Хотя, что тут рассказывать? 2 соска ниппеля, которые устанавливаются в автомобильное колесо сверху и снизу. Снизу золотник выкручиваем, просто шланг подключаем. Сверху золотник оставляем, через который мы качаем давление. Все, погнали. Ну вот, 3 бара есть. Вот уже эта форсуночка льет сама собой. А все остальные не льют. Вот она перестала лить. Ну вот, наверное, грязь отошла. Так, бутылки были совершенно пустые. Теперь, соответственно, мы по концовке, когда уже закончится топливо, уже посмотрим, насколько они равномерно льют, чтобы нам уже понимать вообще, как они у нас работают. Нормально они у нас льют или ненормально. Ну, ладно, сейчас промотаемся. Так, ну что, отструились наши все форсуночки. И давайте посмотрим, что у нас по уровню. Ну, приблизительно все одинаково. То есть можно свидетельствовать о том, что сейчас форсунки пылят правильно. Но осталось теперь все это установить на место и проверить. Ну и так, следующим делом надо слить бензин уже непосредственно с подачи, чтобы посмотреть, что же там льется. А льется вот какая-то жижа непонятная. Тут и вода с сплошняком. Давай, Леша, еще. И грязь. Что-то непонятное течет. Что-то очень плохо стало течь. Почти не течет. Так вот, пшик-пшик-пшик-пшик-пшик. Подожди, стой, пускай немножко постоит. Ну, давления тут нету, чтобы 3 бара было. Давай еще. Ну, потока нету. Так, а тут нету давления. Давление еще не создалось.
А хотя вот так вот, давай еще раз. Ничего нет. Ничего нет. А он гудит? Да. Еще? Ничего нет. Мало того, что грязь идет, так и почему-то перестал течь вообще бензин. Шланг на месте стоит. Вот. Сейчас будем разбираться. Ну, в общем, вот, о чем я и говорил, то есть сплошная грязь, в бутылке еще оказалась и вода. Теперь наша какая цель? Найти сейчас реле насоса, принудительно его включить, чтобы он качал бензин, хотя бы увидеть, что оттуда вытекает. Конечно, откуда будет машина работать. Ребята, если ездите на газу, ездите иногда и на бензине, ну, чтобы, там, не знаю, только откуда вода там взялась, ну, это, конечно, удивительно. Ну и так, друзья, было определено следующее. Бак находится под днищем, это естественно, но лючка нету. До насоса нам не добраться, чтобы слить. Насос почему-то плохо себя чувствует. Возможно, проблема в том, что либо он умирает, либо нету бензина. Первое. Было решено следующее. Подключить от нашей системы, подать топливо в рампу. Соответственно, с той стороны бензин надо проверить, чтобы он не тек. Это следующее. Мы накачаем, наверное, через 1,5 бара. Надо сделать 2,5 бара. Поставить обязательно, тут некий датчик стоит, по-моему, наверное, датчик разрежения, насколько я понял, либо абсолютного давления, потому что без него не работает так. Ну, а дроссельной заслонкой буду я управлять с помощью вот этой вот пластиковой накладки. Ну и посмотрим, как двигатель запустится и будет ли он вообще работать по этой вот чудо-системе. Итак, даем 2,5 бара. Два с половиной бара есть. Запускаем. Работает. Так, ну вот наш план. Собрали, получается, коллектор, подсоединили все датчики. Это оказался датчик положения дроссельной заслонки. Это, видимо, холостой ход. Так, вот это вот датчик абсолютного давления, разрежения. Так, все на месте. Свечи мы не проверяли. Ну, решили отрезать от рампы быстросъем. Все равно он уже такой уже посеченный. Надо здесь провод менять. Так, ну сейчас будем заводить и сразу же проверим, как машина будет работать. Так, накачиваем давление. Ну, 3 бара достаточно. Так, Алексей, заводите. Ну вот, двигатель работает. Так, отлично. Надо сейчас, чтобы еще машина перешла на газ, потому что газ здесь тоже стоит. Плюсовой провод я подал, тот, который человек отключал. Леша, включи газ. Так, щелчок произошел, газ включился. И также идеально работает и на газу. Без проблем. Вот и весь ремонт. В общем-то, проводку делать тут не пришлось. Здесь была конкретно проблема в форсунках. А почему газ не работал? Ну, история умалчивает. Ну и так, теперь нам надо проверить, вообще качает ли насос. Я подключил бутылочку еще раз и включаем. О, насос качает, но скорость, которую он закачивает, ее нет. И все, опять не качает. Я вот реле нажимаю. Слышно, что гудит, но качания никакого нет. Бензина я долил, но это говорит о том, что здесь, видимо, надо менять еще и насос. Вот так вот. Ну и так, друзья, давайте определяться со следующим. Мы определили, что наши форсунки были забиты, но мы их очистили. Они стали замечательно пылить и прекрасно выдавать нужные нам показатели. Ну, условно, плюс-минус, да, они у нас готовы. Свечи, мы определились, тоже у нас работают, потому что автомобиль завелся на бутылке. И машина замечательно работает, держит холостые обороты, здесь все класс. Далее, значит, воздухом у нас все в порядке. С катушкой у нас все в
порядке. Остался у нас насос. Но с насосом тут, конечно, у нас не все в порядке, потому что у меня манометра нету, но я просто-напросто, подключив бутылку, включаю топливный насос с помощью реле, зажимая рукой, и бензин чуть туда затекает. Совсем слабо. Насос у нас не подает нужного давления в топливную рампу, и, соответственно, машина работать нормально не будет. Значит, что надо сделать? Я посмотрел в интернете, чтобы добраться до этого насоса и поменять, это надо снимать бак. Но опять же, делается это надо сделать с ямой. Как этот вопрос я решу, я еще не знаю. Почему? Потому что условий у меня нету ямы, но может быть сейчас как-нибудь излечусь. Попробую все-таки снять этот насос, запущу автомобиль на бутылке и уже поменяем этот насос и дальше будем разбираться, заработает ли у нас. Ну, думаю, все у нас заработает. Так что теперь меняем насос. Так, ну что, битва продолжается. Сняли бак. Ну, короче, сняли. Сейчас посмотрим, что у нас внутрях. Потому что внутрях неизвестно. Так, ну, что тут сказать. В общем, неплохо. Грязи такой особой нету. И вообще такое чувство, что здесь уже кто-то лазил и меняли. Ну, надо теперь вскрывать колбу. Может быть, там в колбе какие-то есть ореолы. Может быть, там есть какая-то грязь. Ну и проверять насос, может, даже и не в этом дело. Так, а что-то там еще... Что-то еще там болтается. Что там болтается? Достань колешку, что там болтается. А тут... А, еще один поплавок болтается. Значит, и правда что-то лазили. Ха! И что-то меняли. Так, теперь будем разбирать потиху эту колбу. Уже надорвана с одной стороны. Клипсы, видимо, уже ручки сюда запускали. Возможно, что-то и меняли. Так. Ох ты. Вон разъем, да. Так, что мы можем наблюдать? Пока мало чего наблюдать можем, но сейчас. Хорошо, тут есть разъем. Только делал Рапида, там приходилось все это дело отпаивать. Что мы видим? Какие-то сплошные наросты и грязь прямо на самом насосе. Что это такое? Слушай, опять как клей какой-то, да? Как в Рапиде было, какой-то клей. Что-то налили. Еще один фильтр стоит прямо на самом насосе. А что внутри? А внутри вода и грязь. Вот так вот. Так, ну если вот можно наблюдать, клапан, как раз таки, который идет через фильтр, для того, чтобы бензин уже засасывало, полностью забит грязью. Вот из-за этого, видимо, он и не сосал. Но мотор, как мы уже определили, уже меняли. Ну, когда меняли, неизвестно. Ну и так, посмотрим, дает ли наш насос заветных 3 бара. Я подключил манометр через насос автомобильный к нашей бутылке, которая нам всегда выручает. Теперь запускаем насос и смотрим, сколько он уже у нас накачает по максам. Так, смотрим. Бар есть. 1,5 бара есть. И все. И больше не качает. Ну, хотя что-то вибрирует, гудит, но только 1,5 бара. Вот из-за этого ничего и не работало. Значит, будем менять целиком вместе с колбой, потому что здесь все грязное. Можно, конечно, вымывать, отдельно покупать, но было решено заменить уже целиком, потому что и водичка, и много грязи. И фильтр тут уже грязный. Ну, не особо, но все грязное. Вода, дальше в грязи ковыряться не хочется. Просто замена целиком колбы вместе с насосом. Так, продолжаем с нашим красером. Получили совершенно новую колбочку. Сразу в сборе, с насосиком. С новым датчиком топлива, потому что, как оказалось, тот работает неверно. В баке было литров 7, а может и меньше, он показывал полбака. То есть это было неправильно. Ну, из-за этого тоже, как вариант, ездили до последнего.
с грязью вместе. Хотя все равно, что тут говорить, от времени. Машина 96-го года. Конечно, кто там в бак лазит. Так, это новая резиночка. Бак полностью промыли, высушили, продули. Ну и все на этом. И теперь все это на место надо засунуть. Так. Это вот сюда. Ага, вот для этого пружина тут и стоит, чтобы немножко его нагибать. Так. И теперь закручиваем. Вот и замечательно. Вот и замечательно. Сейчас затянем. Нальем. Ну, теперь надо, конечно, налить хотя бы литров 20-25 бензина, чтобы было по делу. Ну и так, друзья, момент истины. Установили наш импровизационный манометр, который нам сейчас покажет, создает ли давление наш новый насосик топлива. Будет все очень просто через реле насоса. Включим и будем максимально держать. Ну и посмотрим, сколько он давление накачает. Ну, поехали. Так, отлично. Бенз пошел. Смотрим давление. Давление тоже пошло. О, 1 есть. 2 есть. Так, смотрим. 3 есть. Отлично, 3,3. Все, держит. Ну, как и заявлено. Все, вот этот насос будет работать. Напоминаю, эти вещи не повторяйте, только на свой страх и риск. Опасно это все, эти бутылки. Все-таки тут давление не маленькое, плюс бензин. Может все воспламениться, так что будьте осторожны и не повторяйте таких экспериментов. Итак, все, машина готова. Еще раз, все собрано. Поставили, получается, топливный шланг на хомуты. Все красиво. Заводим. Все, сразу заводится, сразу работает. Сейчас немножко на ней проедемся. Посмотрим, как она наваливает. Ну и будем машину надавать. Так, топливный бак стал теперь правильно показывать. Это мы налили с 0 35 литров и только одно деление. То есть надо, конечно, будет хозяин сказать, чтобы он долил, ну, хотя бы до половины бака. Ну, сейчас поедем навалим немножко. Так, ну сейчас мы проверим, потому что как ехала до этого, я знаю, она вообще не ехала. А сейчас она уже прогрелась. Ну и попробуем там первая, вторая, третья, просто как она едет. Едет. Ну, так, некие люди, машина. Сейчас, подождите. Сейчас поедем. Так, какой-то человек. Поворот налево показываем. Ну и по тиху проедемся. Так. Это по делу. Машина стала теперь ехать. Ну, она, в общем-то, и должна хорошо ехать. 2,4. Понятно, опять же, старая, все, много мороки головника. Но машина поехала и еще послужит. Это самое главное. Ну, что самое интересное на этом американце, я еду, в общем-то, впервые. Довольно мягкая машина. Очень мягкая. Тяжелая. Ну, едет хорошо, работает четко. Ну, короче, вот, друзья, ремонтируйте. Подписывайтесь на канал, обращайтесь, задавайте вопросы. Всего вам доброго благополучия, сервис замков рядом. И теперь еще мы делаем разные другие работы.